тот вечер все было выверено до мелочей, словно кто-то заранее написал сценарий, где каждому отведена своя роль. Огромный ресторан на верхнем этаже отеля сиял золотистым светом, отражаясь в панорамных окнах. За стеклом медленно дышал ночной Дубай, город, где деньги говорили громче слов, а статус ощущался почти физически, как аромат дорогих духов. Он любил такие места. Здесь его знали, здесь официанты кивали с легким почтением, а менеджер зала каждый раз лично подходил поздороваться. Миллионер, так его называли за спиной, потому что имя было не столь важно, как цифры на счетах. Он привык, что рядом с ним люди слегка выпрямляли спины, начинали подбирать слова и смеялись его шуткам чуть раньше, чем понимали, смешны ли они на самом деле. За столом собралась пестрая компания, партнеры, их жены, пара знакомых для антуража и она. Девушка, появление которой многим показалось странным. Простое, но элегантное платье, спокойный взгляд, отсутствие показной роскоши. Она не старалась привлечь внимание, не демонстрировала бренды, не говорила о деньгах. Просто сидела, слушала и иногда задавала вопросы, точные, уместные, будто заранее продуманные. Миллионеру это не нравилось. Его раздражало, что она не спешит восхищаться им, не ловит каждое слово, не пытается понравиться. Он пару раз бросал на нее оценивающие взгляды, словно решал, к какой категории ее отнести, к тем, кто полезен, или к тем, кого можно использовать для развлечения. Разговор за столом тек привычно: сделки, недвижимость, новые проекты, перелеты на частных джетах. Он говорил больше всех, подчеркнуто небрежно, как человек, для которого успех не цель, а фон жизни. Иногда он специально вставлял арабские фразы, чтобы подчеркнуть свою включенность в местную культуру, и каждый раз ловил одобрительные взгляды. Она слушала внимательно. Не перебивала. Не кивала слишком активно. И это почему-то цепляло. «А ты давно здесь?» — спросил он, наконец, лениво, будто между делом. «Достаточно», — ответила она спокойно. «Учишься или работаешь?» «И то, и другое». Ему не понравилась эта лаконичность. Он привык, что люди начинают оправдываться, объяснять, добавлять подробности, чтобы произвести впечатление. Она же говорила ровно столько, сколько считала нужным. Он усмехнулся, отпил воды и сделал вид, что потерял к ней интерес, но внутри уже зрело желание поставить ее на место. Показать, что между ними есть пропасть не только в деньгах, но и в уровне, культуре, принадлежности. В какой-то момент разговор зашел о языках. Один из партнеров похвастался, что его сын учит арабский. Миллионер подхватил тему с энтузиазмом, чувствуя удобный момент. «Я всегда говорил», — произнес он громко, «если ты живешь здесь и не знаешь язык, ты остаешься гостем». Он посмотрел на нее. Прямо. Почти демонстративно. «А ты», — продолжил он, — «понимаешь арабский?» Вопрос прозвучал с легкой усмешкой. Он уже знал ответ. По крайней мере, был уверен, что знает. В его голове она давно получила ярлык: умная, но не отсюда, образованная, но поверхностно. Она на секунду задумалась, будто взвешивая, стоит ли отвечать развернуто. «Понимаю», — сказала она. За столом кто-то усмехнулся. Миллионер почувствовал прилив удовольствия. Это было именно то, чего он ждал. Слишком короткий ответ, без уверенности, без доказательств. Он наклонился вперед, положил локоть на стол и заговорил на арабском. Медленно. С подчеркнутой правильностью. Он выбрал фразу не случайно, сложную, с редким словом и оттенком значения, который понимали не все. Вопрос был обманчиво вежливым, но в подтексте сквозило высокомерие: «Кто ты такая, чтобы сидеть здесь?» Он произнес последнюю фразу и замолчал, откинувшись на спинку кресла. В его голове уже рисовалась сцена: она растеряется, попросит повторить, кто-то переведет, неловкость разольется по столу, а он добродушно рассмеется и спасет ситуацию. Он ждал. Тишина повисла плотная, как занавес перед финалом. Она смотрела на него спокойно, без вызова, без суеты. В ее взгляде не было ни страха, ни смущения, лишь внимательность. Она не спешила. Секунда. Другая.
Миллионер вдруг ощутил странное напряжение. Неуверенность мелькнула, но он тут же отмахнулся от нее. «Невозможно», — сказал он себе. «Это просто пауза». Она вдохнула, чуть наклонила голову и заговорила. На том же арабском. Чисто. Уверенно. С тем самым редким словом, но в другом контексте, который придавал фразе глубину. Она не просто ответила, она развернула мысли, добавив культурную аллюзию, тонкую иронию и уважительный, но твердый тон. Каждое слово ложилось точно, как камень на камень. Произношение было безупречным. Ни тени сомнения. И именно в этот момент, еще до того, как она закончила фразу, он понял, сценарий сорвался. Он услышал конец ее фразы, но смысл дошел не сразу. В голове будто что-то щелкнуло, и привычная уверенность дала трещину. За столом стояла тишина, не та неловкая, которая возникает от чужой ошибки, а другая, редкая, тяжелая. Та, что появляется, когда все понимают, только что произошло нечто важное. Она закончила говорить и спокойно посмотрела на него. Без торжества. Без желания добить. Просто взгляд человека, который сказал ровно то, что хотел сказать, и больше не нуждается в доказательствах. Кто-то из гостей неловко кашлянул. Женщина напротив медленно поставила бокал, будто боялась звуком нарушить момент. Один из партнеров чуть заметно кивнул, не ей даже, а самому себе, словно мысленно признавая, да, это было сильно. Миллионер почувствовал, как тепло поднимается к лицу. Он открыл рот, чтобы ответить, но слова не сложились. Любая фраза на арабском сейчас выглядела бы жалкой попыткой вернуть контроль. Любая шутка – признанием поражения. Он вдруг понял, что все его заготовленные роли рассыпались, он больше не был хозяином вечера, не был тем, кто задает правила. «Интересно», — наконец выдавил он уже на английском, стараясь вернуть привычный тон. «В каком смысле?» — спокойно спросила она. Этот простой вопрос выбил его окончательно. Он не ожидал диалога на равных. Не ожидал, что она не отступит, не смягчит ситуацию, не сделает вид, будто ничего не произошло. «Я не знал, что ты так хорошо знаешь язык», — сказал он, и в его голосе впервые за вечер прозвучала осторожность. Она слегка улыбнулась. Не снисходительно, скорее устала. «Я не афиширую то, что считаю нормой», — ответила она. «Иногда знание — это не способ выделиться, а способ не быть униженной». Эта фраза прозвучала уже не на арабском, но ударила куда сильнее. За столом кто-то тихо выдохнул. Стало ясно, речь шла не только о языке. Он почувствовал, как меняется отношение окружающих. Те же люди, что час назад ловили каждое его слово, теперь смотрели на нее с интересом, с уважением. А на него с легким недоумением. Разговор попытались вернуть в прежнее русло. Заговорили о бизнесе, о планах, о погоде. Но что-то сломалось. Он говорил меньше. Смеялся тише. Каждая его фраза словно проверялась невидимыми весами, а не слишком ли самоуверенно. Она же больше не молчала. Иногда вставляла короткие, точные замечания. Ничего лишнего. И каждый раз за столом к ней прислушивались. Когда ужин подходил к концу, он неожиданно поймал себя на странном чувстве, не злости, не обиды, а раздражающего уважения. Ему не нравилось, что она не дала себя поставить ниже. Не нравилось, что сделала это красиво, без скандала, без крика. И больше всего не нравилось, что внутри он понимал, виноват был он сам. У выхода из ресторана он все-таки подошел к ней. «Ты могла бы сказать раньше», — произнес он негромко. Не было бы этого момента. Она на секунду задумалась. «Момент был нужен не мне», — ответила она. «А тебе». Он хотел возразить, но снова не нашел слов. Она попрощалась вежливо, кивнула остальным и вышла, растворившись в ночном свете города. Без эффектного жеста, без оглядки. Он остался стоять у входа, чувствуя странную пустоту. Деньги, связи, влияние – все это никуда не делось. Но впервые за долгое время он понял,
есть вещи, которые не покупаются. И есть вопросы, которые лучше не задавать, если ты не готов услышать ответ.